Привет, гитаристы! В этом видео я показываю, как сыграть песню «Король и Шут, Дурак и Молния» максимально приближенно к оригиналу. К слову, подробный разбор на эту песню является одним из уроков моего курса по электрогитаре, так что записаться на курс или приобрести подробный разбор с табулатурами отдельно вы можете по ссылкам в описании. А сейчас желаю вам приятного просмотра! Грохочет гром, сверкает молния в ночи, а на холме стоит безумец и кричит: сейчас поймаю тебя в сумку, и сверкать ты будешь ей. Мне так хочется, чтоб стала ты моей. То парень лес умчится, на поле то кручу, все поймать стремится. Ты мой лесистый люд, смотреть на это выходил. Как на холме безумен бегал и чудил. Он видно стоит с головою, видно сам себе враг. Надо ж выдумать, такой он дурак. То парень лесом мчится, то поле покручу, то поймать стремится. Утром по сельской дороге медленно шел ночной герой, весь лохматый и седой, и улыбался.